Дима, я рук не чувствую после отжиманий. Они сейчас тебе и не нужны. Давай заканчивай. 18, 19, 20. Есть! Убейте меня. Рано, еще подтягивание. Камера идет. Есть зачет. Есть, господи. Мы справились, все. Саша Виноградов 4-го раза сдал. Но сдал же. А тебе, Мухин, теперь надо по истории хвосты закрыть, так что меняйся ролями с Виноградовым. Олег Викторович, я больше пропускать не буду. В таком количестве. У нас прибавление, что ли? Настя, здрасте. А чё? Я ничего. Правда, пацаны? Язык про... А чё? Я же правду говорю. Как с ней общаться-то? Может, она хотя бы мычно, точно, Вань, как корова. А ну-ка, Настя, помычи. Сука, это моя сестра! Я тебя ментам сдам! Иди нафиг. Ну давай, заплачь еще. Ну давай, беги к брату своему, поплачься.